Економічні показники роботи підприємства Донеччини у минулому році були не найкращими. Падіння виробництва не вдалося уникнути у жодній галузі. Статистичні дані щодо економічної ситуації у регіоні були оголошені головою Донецької облдержадміністрації Андрієм Шишацьким на першій у 2014 році прес-конференції. по ітогам полугодя у нас були об'єми падіння виробництва 10%.

Але незважаючи на экономические проблемы, у регионе все социальные программы были профинансированы на 100%. Для меня, как губернатора, очень важно, что несмотря на то, что ряд бюджетов в области не, при, не выполнили назначение Министерства финансов, что были падения объемов производства продукции, все социальные. Программы в области выполнялись. Нет задолженности по заработной плате бюджетникам. Выплачены все социальные выплаты на конец года. Такой задолженности не существует. И значительно снижена задолженность по заработной плате предприятий области, как экономических активных, так и предприятий банкротов. Если было почти 173 миллиона на 1 января 2013 года, то на 1 января уже 2014 года 115 миллионов. То есть в полтора раза снижена задолженность по заработной плате. 150 предприятий погасили задолженность. Это большая работа всех ветвей органов власти, суда, прокуратуры, милиции, юстиции и областной власти. Не в последнюю очередь. Мы Продолжали медицинскую реформу, строили амбулатории, фапы, ремонтировали больницы, закупали оборудование медицинское. И мы строили детские садики, создали 2410 мест в детских садах. И в этом году планируем не менее 2000 мест таких создать достроив целый ряд садиков в Донецке, Ждановке, Мангуше и в ряде других городов. Мы будем открывать новые детские сады после реконструкции, новые дополнительные группы. Кстати, работает электронная очередь в детские сады в области. И я так понял, что это позитивный отклик у мам, потому что они таким образом могут планировать. На данный момент зарегистрировалось свыше 8 тысяч. Ну, люди, понимаете, вы сами регистрируются, и когда ребенку всего несколько месяцев, это не значит, что ему нужно завтра уже быть в детском саду. Ну, по крайней мере, обратная связь и для нашего управления образования тоже есть. Затримки с социальными выплатами не будет и у поточном году. На сегодня эти статьи профинансированы полностью. Ну, всего на социальную помощь поступило порядка 270 миллионов гривен, при общей заявке даже 228. То есть подкрепление есть с запасом. В Донецкой области четко организованы выплаты всех социальных пособий. И мы этому уделяем особенное внимание. И на малейший сбой реагируем. И то, что появляется и в интернете, и в прессе. За это спасибо. Мы сразу реагируем на где-то какие-то проколы, где-то в... Фінуправління Ахілів Казначейства, Городовий район. Робота промислового підприємства у січні 2014 року майже на тому ж рівні, що було зафіксовано у цей же період минулого року. Январь місяць почався з показателями на рівні, практично января прошлого року. Чугуна на 4% більше, стали на 3% менше. Близкая, близкий объем добычи угля 96 тысяч тонн, то есть примерно на уровне января прошлого года. Ну, можно говорить о каких-то цифрах, конечно, будет по окончанию месяца. Но то, что мы видим по выгрузке и отгрузке вагонов, то, что мы видим по объемам экспортных, импортных платежей, можно говорить, что примерно сегодня уровень января 2013 года. Андрій Шишацький прокоментував складну ситуацію, в якій опинився Донецький електрометалургійний завод. Ну, мені відомо, що консервація поки звучить до 1 марта, що люди в вынужденном простої відправлені. Ну, буде на уровні, там, тарифа або две трети тарифа, согласно законодательство. Ну, то есть минималка, сами понимаете. И, ну, конечно, здесь, скорее, проблема в урегулировании имущественных прав. То есть заводы переходят из рук в руки, есть моменты с банковскими кредитами непогашенными, есть проблема с оборотными средствами, потому что там нужны серьезные оборотные средства для металлолома. Конечно, очень серьезно завод лихорадит. Если в таком режиме акционеры будут с ним работать, то рано или поздно он окончательно погибнет, я прямо скажу. Державное предприемство Костянтиновский химзавод зараз майже не працює. К сожалению, Константиновский химзавод в этом, знаете, очень серьезно сократил людей, практически там еле-еле дышит на ладан. И, к сожалению, опять же, позиция фонда госимущества, что вовремя отказались продать реальным инвесторам, а такие инвесторы были, и переговоры шли, причем были и серьезные инвесторы по производству тех же химических удобрений. И пока перспективы завода не ясны. Если фонд, мы эти письма писали, обращались, видели переговоры с фондом. Мое мнение такое, что такие предприятия инвестору надо за одну гривну продавать, лишь бы они вносили инвестиции в обмен На сохранение робочих місць, А ті 100 мільйонів, які хотів отримати фонд, я думаю, тут недальновідна політика привела к гибелі, фактично гибелі Константиновського хімічного заводу. 23 січня на колегії облдержадміністрації планують розглянути проєкт бюджету області на поточний рік. А 28 січня його буде винесено на розгляд сесії облради. Андрій Шишацький повідомив, що кошторис буде не таким напруженим, як у минулому році. Увеличивается фінансування і медицини, і фізкультури, і культури десь від 3 до 8%, практически всіх отраслей. Предусмотрені субвенції і на достройку ПКТ центра на території лікарні Калініна, Я уверен, что мы его в этом году введемо. есть субвенции на реформирование медицины, есть 50 миллионная субвенция на строительство больницы скорой помощи, плюс мы туда отправим еще большую часть остатков переходящих областного бюджета, я уверен, что депутаты это поддержат. Нам нужны новые больницы, нам нужно улучшать качество жизни, потому как сегодня в Донецкой области, вы же знаете, средняя продолжительность жизни и качество жизни, к сожалению, ниже, чем в среднем по Украине. И уровень медицины в этом играет, к сожалению, такую решающую роль, отрицательную. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький підбив підсумки акції Встигнути допомогти. Серед її постійних учасників і працівники Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Ну я хотів би всіх поблагодарити, всіх, хто прийняв участь в акції Успіть допомогти». Зібрали 100 тисяч 800 гривень. купим так необходимое оборудование. Это аппарат для круглосуточного введения лекарств и монитор, который следящий за здоровьем ребенка. Часть средств также потрачена на конкретное вот обращение девочка из Ждановки, ее мам, мама обратилась Ольга Куштей, чтобы помогли 7 тысяч на очередной курс лекарств. И в данном случае это Эти средства были из этой же собранных средств акции успей помочь направлены э семье этой девочки. На прес конференции не уминуло увагою і політичне протистояння, що відбувається в Україні, але на Донеччині опозиційні сили підтримки не знаходять. У жителі області це викликає даже недоумення, ну зачем, допустим, а пікетувати пам'ятник Сергею Бубки, неужели они против, ну, пике, против прыжков в высоту? Или кукольный театр, который мы сегодня ремонтируем? Зачем его пикетировать? И на фоне него делать съемки, что мы там пикетируем. Какое это имеет к, к товарам регионалов? Я, честно говоря, не понимаю. А, что еще? Походы, такие как вот к дому Ахметова. да? Что они показали? Они подчеркнули, что самый богатый человек Украины Новый год встречает дома, да? 31 декабря. То есть изначально уже была построена на лживом утверждении, что он в Лондоне, а мы вот здесь. Поэтому, откровенно говоря, походы и пикеты, я не вижу, что находят поддержки у жителей Донецкой области. Законы, что были затверждены депутатами Верховной Рады, також обговаривался за Керманачем области. Все эти законы, они имеют применение, имеют место в в развитых европейских демократиях и Соединенных Штатах Америки, да? И я уже давно это наблюдаю, что либеральные идеи наших передовых стран, они только на вынос. Они используются исключительно для захвата. Внутри стран золотого миллиарда действуют правила и законы эти, в том числе и по сим-картам, и по регистрации иностранных агентов. Допустим, если на территории России, по-моему, только в позапрошлом году приняли этот закон, то в Штатах он действует с 1938 года. Вообще, конечно, я думаю, что необходимо проводить и семинары, и на территории области тут нужно общение и с юристами. И я думаю, что все-таки будут и уточнения в данные законы, и различное вот широкое толкование тех или иных статей, оно, конечно, будет уточнено, в том числе и в Верховной Рады. Как только она придет ої-то роботі. Про події, що відбуватимуться на Донеччині поточного тижня дивіться у наступній програмі на порядку денному.